Кого ты боишься больше всего, если я, я даже не знаю, вот как-то я что-то не боюсь. Никакого. Ну, очень я... не... боюсь. Я не думаю, что меня сейчас будет сидеть, обижать. Я думаю, что все будет хорошо. стиль такой, фольк -рок. Поэтому вроде как это и интересно, но и в то же время не знаю, насколько судьи отреагируют. Что... Необычный рисунок. Называется она «Веснянка». Но я ее люблю, и я надеюсь, что я донесу ее и зрителям, и, конечно, тренерам. волнение, не страх, да, чего -то. Это просто волнение перед выходом, потому что это да, ответственность, это уровень. Надеюсь, сейчас выйти, делать вот все, что, на что я способна. Главное для меня достойно. Вот это самое большое, наверное, желание.